Ну, привет всем, с вами Алишер. Я буду сегодня показывать вам механизмы. Майнкрафт 0.4.0, релиз. Все ссылки будут, конечно, в описании. Сегодняшний механизм это камин. Полуавтоматический. Ну, там надо 2 раза нажать, чтобы он включился. Ладно, давайте посмотрим. Рычаг я просто сделал. Так, давайте включаем его. Вот. Потом нажимаем на воду. Все испаряется. И все. Так легко. Я хотел тут сделать одну вещь, но не получилось. Ну, как все это работает? Сюда ставим брустол. Ну, короче, сейчас буду разбирать. И короткая пауза. Простите за лаги. Видео. Ладно, давайте начнем. Простите за короткую паузу. Ну, давайте посмотрим на наш сундук Redstone. Если хотите знать, как я делаю сундук, так просто будет, если будет 3 лайка под видео, я покажу, как делать надпись на сундуке, когда открываешь его. Возьмем еще камешек. Сейчас делаем вот так. Потом вот так делаем. Проводим вот так Redstone. Ой, не так. Берем повторители. Ставим. Я буду к центру, потому что может быть центра. Ну так простенько делается механизм. Возьмем адский камень. Возьмем адский камень, зажигалку. Простите, допустим, ну там соседи были. А если вы заметили, что у меня удалились видео, простите, у меня вот это что-то случилось с каналом, у меня просто планшет отключился и видео как-то удалились. Я буду больше рубрики посвящать Redstone, конечно. Мне даже есть сзади Redstone. Скину заодно вот эту штучку, проволоку. Так. Лучше всего вот это огонь слева всегда. А это вода. Надо 2 раза нажать, чтобы убрать воду. Ну, у меня будет такой мини-ролик. Потом. Я еще вам покажу мусорку. Неудобно, да? Ну, короче. Автоэкипировщик. Ну, короче, вам все покажу. Самое лучшее. У меня обзор модов не будет. Я не использую моды. Но будут новости о Minecraft 0.15.0. Но сейчас они будут маленькие. 0.15.0 может быть появятся плащи. Эндер дракона и сушителя и маяка не ждите. Ну, лошади, поршни, командные блоки может будут точно. Может 2-я рука появится, ну я не знаю. Ну все. На ссылке в описании. Я буду еще снимать голодные игры. Ладно, давайте начнем. До свидания. Ладно, давайте попрощаемся. Я скоро буду делать летсплей по майну. Так что ставьте лайки, что я стал делать летсплей по Майнкрафту. Ладно, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я могу вас пиарить. Пишите в комментариях. Я бесплатно вас пиарю. Ладно, всем пока.